Обычно картели прячут наркотики вот здесь. Если увидим тебя, то убьем. Там взрослые упарываются, но дети... Картель платил мне $1000 за перевоз наркотиков в Штаты. Совершишь преступление, не согласованное с картелем, и тебя убьют. Она была прекрасной чертовкой. Это была не охрана, это были гражданские. И этот друг уже про нас рассказал картелю, что вот едет поезд, и он замедлился, я мог бы запрыгнуть. Это святой, если ты понимаешь. Святой типа, ты у него просишь, и он Мы исполняет. спросили разрешение у картеля, чтобы можно было ехать на поезде. Мне нравится работать. Мне не нравится шляться, грабя людей или типа того. Я нахожусь где-то посреди пустыни Сонора. В Гвадалахаре я встретился с Пабло. Он занимается тем, что документирует путь мигрантов, делает фотографии. У него есть паспорт Мексики, есть британский паспорт. Он здесь вообще вырос, как бы. Вот, поэтому он отлично говорит на испанском языке и на английском языке. С ним мы говорим на английском, потому что мой английский все-таки получше испанского. Мы почти дошли до места, где будем ловить поезд. Вот здесь позади уже идут маневры, но пока что вагоны, которые нам не подходят, аутораки, на которых везут автомобили. А вот здесь, кстати, уже бокскары появляются. То есть есть шанс, что этот поезд будет содержать какие-то вагоны, на которых можно будет поехать. Вот такая здесь зона. Выглядит немножко стрёмно, но в целом ничего нового. И уже там можно ждать? Да. Точно? Именно, охрана не позволит тебе. Раньше они не разрешали, но сейчас они позволяют зайти туда. Да, но не дальше. Они приходят и прогоняют, когда... Прогоняют? Но ты всегда можешь зайти снова. Да, блин. Да, они дают. Пойдем туда, оценим обстановку. Уже познакомились с местными ребятами, помогли им отнести бутылку с водой к их импровизированному жилью. Вот с нами уже из Гондураса мигрант. То есть здесь в целом вот эта вся зона, выглядит она стрёмно, она полна... Ну, бездомные здесь живут, местные с Гвадалахары. Очень здорово, если честно, быть здесь Пабло. Он говорит на испанском как мексиканец, но он как бы здесь вырос, да. И он еще очень коммуникабельный, он прям со всеми заговаривает и умеет прям общаться, так всех к себе располагает. В общем, с ним здесь прикольно находиться в такой зоне довольно стрёмной, но своим общением со всеми он очень смягчает как бы все. Это круто. Что ты палишь? Медь. Для чего? Чтобы продать. Заработать на тортилью. Ну, я покупаю, а потом... Покупаю в таком состоянии, вместе с... Как те вон там лежат. И сколько стоит медь? Мне продают по 30 песо за килограмм, а покупают за 90 после обработки. Вот так здесь живут люди, сжигают медь, чтобы ее продать и заработать немного денег. Такие у них дома, как бы импровизированные, вот мусор, да, от того, что они здесь живут. Ну, как бы вот такой район вдоль железной дороги, довольно классический здесь в Мексике. Вот, например, провода лежат, которые сжигают, и из них уже добывают медь. Я, кстати, так делал в детстве. Я помню, мне было 9 лет, когда я ушел из дома. И с 9 лет я этим занимался. Железо, лом, все вместе, и провода, и остальное. Я жег их. Почему ты ушел из дома? Из дома ушел, потому что меня били. Мне не нравилось, что меня бьют. Я жил хорошо, у меня было образование и все, что нужно, но... Да, я боялся избиений. Вот так выглядит импровизированное жилье. Просто, по сути, куча мусора навалена, сделана из поддонов. Из поддонов сделаны какое-то подобие стен. Лежат вот такие палеты. Всякие, кстати, инструменты здесь, чтобы с проводами что-то делать. Вот так вот живут. Тебе не приходила в голову эта идея запрыгнуть на поезд и отправиться в США? Да, я уже запрыгивал и добрался так до Соединенных Штатов. У меня там есть дочь. Еще я транспортировал марихуану. Ты нес с собой марихуану? Да, у меня были наркотики. Чтобы расплатиться с картелем?
Нет, правильнее сказать, картель платил мне за транспортировку наркотиков в Соединенные Штаты. Но ситуация была такой. Я был в США и так далее. Я получал документы. И когда меня поймали, у меня спросили имя. И компьютер выдал мое имя. Меня поймали, когда мне было 15 лет. Меня наказали за незаконную контрабанду наркотиков в Соединенные Штаты. Они сжигают это, чтобы купить наркотики. Так он сказал, так сказал Чуи. Они жгут эту херню, чтобы покушать и купить свои наркотики. И Чуи был очень откровенен с нами. Типа, врубаешься, он этим не хвастается. Это не то, чем он гордится. Мы ушли с главной станции вперед, потому что там были только местные бездомные. И сейчас ищем именно мигрантов. И вот, кажется, нашли. Привет, дружище, как ты? Я Илья. Все хорошо. А вы откуда? Гондурас. Я из России. Поезд останавливается тут? Там. А, там дальше? Да, там. Здесь не останавливается. Вот едет поезд, и он замедлился. Я мог бы запрыгнуть. Смотри, он остановится. Он останавливается. Знаешь что? Я хочу запрыгнуть на контейнерный поезд. Второй поезд за день уже едет, и вроде как он должен здесь остановиться, но не останавливается. Непонятно, в чем дело. И почему-то нет мигрантов, никого нет. На станции мы познакомились с Даниэлем, он только что приехал с севера, с Кулякана, и сказал нам, что там какие-то ребята его остановили, смотрели у него рюкзак, ничего не взяли, потому что у него нечего взять. А у нас как бы другая ситуация, и мы теперь думаем, что делать. Вообще Кулякан – это столица картеля Синалоа, то есть там нужно быть очень осторожным, максимально просто. Ты сказал, что в Кульякане тебе не позволили запрыгнуть? Да, в Кульякане нас обыскали. И вот так просто не дали уехать? Да, они не разрешили, они сказали, что нет. Единственное, что они сказали, меня обыскали и сказали, чтобы я поймал следующий. Они не хотели, чтобы я там ошивался. Кто сделал это? Охрана? Нет, А кто? это была не охрана. Это были гражданские. Гражданские. Не хочешь еще? Доедай их тогда. Это все, что осталось. Пойдем туда быстренько. Сейчас вернемся. Скоро придем. Здесь сейчас никого нет. Привет, как дела, дружище? Послушай, братец, как дела? А где охрана? Святая Дева Мария, дай бог, они к нам не подойдут. Они те еще козлы? Некоторые. Некоторые, не все. Нет, не все. Не все. Да. И ты откуда едешь? Я приехал оттуда, от границы. И что, они тебя выгнали? Да? Давно ты сюда приехал? Послушай, прежде чем сюда приехать, я был безумен. Да, все мы безумцы. Хоть кто-то со мной согласен. Да ладно, со мной тоже в этом мире никто не согласен. Скажу кое-что. Был один человек, который собирался отправить меня в одно место. В роскошное место. Кто-то занимается этим. В госпиталь. Потому что люди, у которых больное сердце, отправляют куда? В госпиталь? Или в могилу? Люди. Здесь все больше нарастает напряжение, пришли дети, они ползают по полу, валяются и не могут связно говорить, кидаются большими камнями, здесь внизу машины ездят. И у меня такое ощущение, что они под чем-то, то есть себя ведут странно, особенно мальчики, девочка тут тоже есть маленькая. Она прям вот сюда бросается на землю, и здесь типа стекло лежит, камни лежат. Блин, вообще стрёмно, если честно. Там взрослые упарываются, но дети, блядь, пиздец, прям. Вы маленькие. Но как? Примерно в каком часу, думаешь, будет поезд? Там едет один. Бывают такие, которые выезжают сюда, цепляют вагоны и потом... И там дальше они останавливаются? Там они останавливаются и цепляют вагоны. Да, так и есть. Едет поезд прямо сейчас. Надеюсь,
Сначала проверь, что это 6000-й. Что мы сможем уехать на нем. Это 4000-й, но он не едет до Нейрита, чувак. Дети нам немного помогают, говорят информацию, которую знают. Ребята, осторожно. Осторожно, ребята. Осторожно. Это оказался просто маневровый состав. Ну, дети тут играются, что-то кидают в него камни, палки в колеса пытаются вставлять. Вот к такой теме я, если честно, был немножко не готов. Чего я только не видел в жизни. Вот, но детей, которые под чем-то живут здесь на выезде со станции, ну, как бездомные. В общем, может быть, это не видно так через камеру. Чувствуется это, я так скажу, жестко. Они не осознают последствий своих действий. В конце концов, они могут просто, начать кидать камнями в нас. У одного из них было стекло. Мне не понравилось это. Они еще не выросли, им просто похер. У них нет принципов. Они накачаны наркотиками. Это обычно для Мексики, что дети упарываются? Я имею в виду необычно, я имею в виду... Как это сказать? Я не знаю, как это сказать правильно. Я думаю, я давно не сталкивался с этим. И раньше было так. Гораздо больше, но это случается. Я имею в виду, дети, живущие на улице, они вдыхают цемент и клей и всякую херню. Может быть, эти дети надышались клеем или каким-нибудь растворителем. Нашли очередное место, где ждать поезда. Здесь хотя бы дерево создает большую тень, и солнце так сильно не обжигает. У меня уже лицо все сгорело на солнце. Собираетесь ехать на поезде? Ну да, мы уже это делали. Уже делали. Будьте осторожны. Да, с осторожностью. Сейчас вы куда собираетесь? Мы пришли сюда. Или будете ждать здесь? Потому что здесь спокойное место. Да. Здесь есть они. Здесь тоже сидят ребятки, ждут поезда, правда, на юг. В этой части Мексики очень много, так сказать, так называемых мексиканских хоба, то есть мексиканцев, которые внутри Мексики путешествуют. Они никуда в США не едут, путешествуют между штатами и таким образом зарабатывают деньги. Некоторые вот так могут остаться в таком месте, на неделю, на месяц. Вот здесь позади меня такая импровизированная палатка, если это можно назвать палаткой. Там вот они живут. Здесь... Братец, напиши что-то глубокое, что-то крутое. Только что увидели, что поезд стоит в горловине станции, и будем запрыгивать на него, надеюсь. А здесь вот она уже горловина станции, там ворота, но охрана туда не пускает. Мы все равно попробуем подойти как можно ближе. Что говорит твой друг? Он только сказал, что код этого поезда — второй зерновой из Гвадалахары в Суфрахио, вот этот. Поезд начал в другую сторону уезжать. Возможно, это все-таки не наш поезд. Так, его отец выезжает завтра на поезде. Так что он сказал, что если мы поедем завтра, если мы не уедем сегодня, он может сказать своему отцу, так мы сможем, вероятно, возможно, поехать на поезде, который поведет его отец. Пабло сейчас общается со своим другом. Он работает здесь, в этой компании, машинистом. И он сегодня никуда не едет, но он нам помогает информацией сейчас. Не думаю, что он позволит. Он не позволит нам ехать в локомотиве, не так ли? Но если в локомотиве не получится, как минимум можем договориться на поездку в удобном вагоне, хорошо? Решили перекусить перед поездочкой. Сегодня один раз только ели. Тусили все на станции, боялись поезд пропустить. Очень много паранойи. У людей разный опыт. Обычно истории плохие, и тебе нужно перестать слушать их, оградить свой мозг от всего, что люди говорят тебе. Потому что если ты продолжишь думать об этом, ты никуда не уедешь, ты просто не запрыгнешь на поезд, вот и все. Эта грёбаная русская рулетка путешествует на товарнике. Если только поезд остановится или немного замедлится. Уже 22 часа, 10:30.
И мы здесь ждали, здесь как бы не очень приятно ждать, но мы тем не менее ждали поезда. И поезд уехал, мы не смогли запрыгнуть, на самом деле он очень быстро ехал, я бы не смог запрыгнуть. Здесь рядом есть отель для ебли, возможно, мы пойдем туда ночевать. Хорошо, пойдем. Да, let's пойдем. Там еще какой-то свет приближается. Еще один поезд едет. Давай подойдем немного. Нормальная скорость. Да, нормальная. Давай подождем до завтра. Давай подождем до завтра и запрыгнем на поезд завтра. Я могу запрыгнуть на этот поезд сейчас, но хочу подождать и запрыгнуть в дневное время. Мы добрались до следующей станции смены бригад в городе Тепик. И здесь все очень чилово, спокойно. Мы здесь общаемся с охраной. Им вообще как бы пофигу, будем мы запрыгивать или нет. Они нам даже подсказывают, когда будет поезд. Ее звали Эсмеральда, она была прекрасной чертовкой. Я нашел в себе смелость заговорить с ней, я весь был грязный, путешествовал уже месяц, дружище. Работая над темой, братец. Она была доктором, братец. Я наткнулся на нее и заговорил с ней. Как дела, что тебе интересно? Спросил ее, дашь свой номер? Не ожидал такого от себя, братец. Взял яйца в кулак и спросил ее, потому что я немного застенчивый. И да, почему нет, я дам тебе свой номер телефона. И я страдал херней. Говорил ей, что я приеду, но так и не приехал к ней. Вот я дурак. Следующий город. Мы не знаем, как там обстановка. Я как-то его проезжал, все прошло нормально. Будем надеяться, что и сейчас там все нормально. А вот после него будет Кулякан, который контролирует картель. У Пабло есть друг, который знает этих ребят. И этот друг уже про нас рассказал картелю, чтобы спросить, как бы у них разрешение, можно ли нам приехать будет на поезде, грубо говоря, на их территорию. Мы все-таки решили ехать ночью на поезде. Хоть ничего и не видно, и при этом опасно еще, но есть плюс. Мы приедем в место назначения наше ранним утром. Скорее всего, все бандюганы будут спать. Ночь, 4 часа утра. Мы спрыгнули с поезда в городе Масатлан перед станцией, потому что, там могут быть, в общем, не очень приятные ребята. Сейчас нужно найти какое-то место. Все-таки в этом городе лучше ночью не разгуливать. Они мне сказали, что если вы будете проезжать, там они вас будут охранять, поэтому нет проблем. Круто, спасибо, дружище. Как ты думаешь, можешь спросить у них? Или лучше, когда мы с ними встретимся? Так. Возможно ли? Можем ли мы подождать там поезда, чтобы уехать в Эль-Суфрахио оттуда? Мы приехали в дом к это знакомый Пабло, именно он спрашивал у ребят с картеля за нас, чтобы мы могли приехать без проблем на поезде на станцию. Они станцию контролируют, и было такое условие, что они должны были нас досмотреть. То есть мы должны были им сказать, на каком мы поезде едем, чтобы они нас встретили, обыскали, что у нас нет с собой оружия, и что мы никакого вреда не представляем для них. Но мы как бы решили поехать лучше на автобусе. Но тем не менее мы все равно сейчас пойдем на станцию, потому что Пабло там собирается рисовать граффити, и на это тоже нужно получить разрешение. Таких объявлений много в Мексике, где говорится: «Если увидим тебя, то убьем». И изображение пистолета: «Если грабишь, то мы тебя убьем». Я видел. Типа соседи на стороже. Да, соседи на стороже, именно. Совершишь преступление, не согласованное с картелем, и тебя убьют. Только с разрешения картеля. Да, любая вещь, которую ты совершишь без согласия картеля, и они узнают, ты умрешь. Ну, в конце концов, для обычного человека, городского жителя, в каком-то смысле ты чувствуешь себя спокойно, потому что знаешь, что с тобой ничего не случится. Ты обычный человек, у которого нет связи с наркотиками, ни с чем. И знаешь, что когда с кем-то что-то случается, или, может, когда находишь, или когда находят мертвого, или вроде того, это кто-то, кто грабил или был замешан в чем-то таком. Так что обычным гражданским здесь будет очень комфортно.
Здесь, в Кульякане, не так много артистов, которые рисуют граффити. Для вдохновения, чтобы посмотреть буквы, посмотреть на тени, посмотреть на другой тип. Но ты всегда можешь прийти сюда и найдешь граффити, нарисованные иностранцами, артистами из других частей Мексики. И так не чувствуешь себя одиноко. Я начал рисовать граффити из-за интереса иконографии, рисунки, рок-групп и в таком духе. Это мне нравилось, меня привлекало. На меня недавно как раз нашло вдохновение снова. Я не рисовал уже примерно 3 месяца. И до того, как мы отправились в путешествие, я снова нашел вдохновение. Так что, ты знаешь, обычно это происходит поэтапно. Я ничего не делаю, но очень много рисую. Когда у меня есть вдохновение, я много рисую. А потом я должен прекратить рисовать, потому что слишком много, я перенасыщаюсь идеями у меня в голове. Поэтому я должен оставить их на поверхности, а потом уже вернуться к ним и нарисовать заново, а не разрисовывать стены. Всегда по-разному, зависит от того, как я себя чувствую. У меня в голове постоянно было много мыслей, и граффити помогло мне отвлечься от них. Почти всегда это легко. Могут быть последствия юридического характера, но в основном, если рисуешь на улице в определенных городах, нет никаких проблем. Не во всех. Реальность такова, что отношение к граффити меняется от города к городу. На самом деле в Мексике деньги решают все. Коррупция помогает решить много вопросов. Обычно картели прячут наркотики вот здесь, с другой стороны они разрезают, распиливают, делают такой вырез и проталкивают вот здесь. Эта штука внутри, она полая, проталкивают сюда свой товар, скажем так. Товар предварительно связан веревкой, и когда он прибывает в место назначения, нужный человек знает, куда прийти, к какому вагону, просто вытаскивает за эту веревку все, что нужно, складывает там в рюкзак или куда-то еще и как бы уходит. Пограничные службы там Соединенных Штатов, куда эти наркотики везут, они знают об этом всем, проверяют вагоны и так далее. Но часто все равно могут что-то провести в Штаты. Иногда так транспортируют наркотики внутри Мексики, то есть, грубо говоря, до какого-нибудь пограничного города с Соединенными Штатами Америки, там достают и уже через границу переносят другим способом. Это часовня Иисуса Мальверде, покровителя всех разбойников, всех бандитов, да, всех тех, кто торгует, например, наркотиками, и даже просто обычных людей. Они все сюда приходят выразить свое почтение ему и попросить что-то у него. Мы приехали поблагодарить его за рождение ребенка. Поэтому приехали и... Мы сами из Лос-Мочис, штат Синалоа, и приехали сюда, в Кульякан. Каждый год что-то его просим, каждый год приезжаем поблагодарить его и поставить свечку. В основном это там, бытовые житейские штуки, которые просят и в обычной церкви. Он был щедрым бандитом, который грабил богатых и отдавал бедным. Государство его повесило, он умер через повешение, власти сделали это. Ты у него просишь, и он исполняет. Это святой, если ты понимаешь. Святой типа, ты у него просишь, он исполняет, а потом приходишь, благодаришь и все. На этом месте был убит Мальверде, его повесили на дереве, не разрешали снимать с дерева. Но поскольку он пользовался большой популярностью у бедных людей, они стали кидать камни, и постепенно, кидая камни, кучка камней выросла настолько, что дерево и тело Мальверде скрылось среди этих камней. Таким образом, здесь возникло это святое место, да, здесь можно видеть разные, в основном это доллары, и на долларах написаны пожелания, да, чего бы люди хотели получить. Он чудесный дух, я тоже в него сильно верю. И, как я уже сказал, все эти картинки, фотографии, которые здесь висят, которые ты видишь, это все чудеса, которые он уже совершил. Люди приносят их как благодарность. Только что сюда приходили ребята из картеля, как только что, часа 3 назад, мы с ними все эти 3 часа общались, они сейчас ушли покушать такосов. Все эмигрируют в богатые страны. В страны, которые до сих пор поддерживают богатство, которые они накопили, эксплуатируя ресурсы других стран, чтобы хорошо жить. Я так вижу мир. Эти ребята ограбили все эти страны, подписали договоры с людьми, а потом послали их нахер. И сейчас они ждут, что эти люди, которых они ограбили, останутся пассивны и ничего не будут делать. Мир более сложен, чем это, но в реальности так была задумана структура нашего мира.
Так что давай дорисовывать. Мы рисуем втроем одну фразу, которую я рисую уже некоторое время, которую мне нравится рисовать вместе с другими артистами. Это мигранты смелые. Это типа воля человечества, чувак. Или, может быть, категория — это мигрант, но в реальности мигрант — это человек, который попадает из одного мира в другой. Поэтому это выражение гуманности, дружище. Это что-то вроде мотиватора. Давай, ты сможешь это сделать. Не останавливайся. Ты сможешь дойти до своей цели. В общем, они здесь контролируют полностью станцию и загружают свои товары в поезда. Ребята хотели порисовать граффити на вагонах, и мы пришли сюда с чуваком, который их знает. То есть он предупредил, что мы придем сюда, и когда они приехали на мотоцикле и на машине, спросили типа его, там, предупредил ли он кого-то там, он там сказал да, все окей. Если бы мы были без этого парня, который всех знает, то у нас были бы большие проблемы, реально большие проблемы. Это гравитационный бонг. Когда кто-то поджигает здесь, просто опускаешь это, и воздух тянет, разжигает здесь, где находится марихуана, вот так. А отсюда воздух попадает наружу. Он просто раздувает воздух в конце концов. Тебе не страшно курить здесь, рядом с дорогой? Нет, курить обычное дело здесь, хотя это может быть нелегально. Это обычное дело, с тобой ничего не случится. Это ненормально, когда наблюдаешь самолеты, сражающиеся в небе над Кульяканом. Это ненормально. Это настоящее безумие. А то, что они стреляли по самолетам, да, это безумие, что эти парни с земли обстреливали самолеты. Они были расположены в стратегических точках, чтобы делать это. Да, я имею в виду, что это абсолютно ненормально, когда ты слышишь выстрелы по всему Куликану и не можешь выйти из дома в течение всего дня. Это ненормально. Но обычно все хорошо. Точнее, за исключением некоторых дней здесь все нормально. Это не происходит каждый грёбаный день. Там ты не можешь припарковаться? Едет поезд, Илья. Мы спросили разрешение у картеля, чтобы можно было ехать на поезде. И они нам дали разрешение. Мы у них узнали, они нам дали информацию, когда будет поезд. В течение 15-20 минут сюда должен прибыть поезд. И мы на него заберемся и поедем. И как бы все улажено с этими ребятами. Если бы мы с ними не уладили, мы бы не смогли поехать. И вся территория отсюда до следующей станции смены бригад контролируется этими ребятами. Иногда они свой товар сопровождают и едут тоже на поездах. Вот. Надеюсь, все будет хорошо. Как бы одно дело, наверное, они держат слово, но просто все равно есть какое-то небольшое волнение на этот счет. Да, именно. Спасибо. Ребят, следующая серия из этого путешествия уже доступна в моем телеграм-канале. Обязательно подписывайтесь, чтобы оставаться на связи. Тем более, что YouTube сейчас в России блокирует, да и сам YouTube не пропускает такие видео. А это видео о моем путешествии через пустыню Сонора с мигрантами в очень экстремальных условиях. То есть там было 47 градусов жары. Короче, очень тяжелое было путешествие. Я думаю, вам очень зайдет эта серия. Так что обязательно подписывайтесь, смотрите. И я собираюсь вернуться на YouTube в ближайшее время. Поэтому очень важно оставаться на связи. И я, в общем, очень-очень надеюсь, очень предвкушаю этот момент. И надеюсь, что мы с вами еще не раз увидимся на дороге.